Якого звали Олег в місті Києві. Йому зашили сонну артерію, витягнули шарика, але ще було кілька шариків, які не побачили. І годину назад це мешканець Кременчуцького району, Олег, боєць першої сотні. Давайте помянемо його хвилиною мовчання, будь ласка. Дякуємо Слава героям. Також мы вчера нашли еще одного хлопца, который находится дома. Якось приехал там в дуже поганому состоянии. Сейчас находится в реанимации третьей больницы. С воспалением легким, этим газом, которым нас травили. Оказывается, мы не просто там слезы лили по нему. Он дает ожог на верхние дыхательные пути, потом идет отек на легкие и развивается пневмония. Поэтому всех, э, все, кто был там и хватал этот газ, я прошу обратиться в штаб. У нас есть медикаменты, которые помогают от этого всего. Не задерживать. Все, кто кашляет, сопли идут. Пожалуйста, обращайтесь. У нас есть специальные медицинские средства воинские, которые вытягиваются с этого состояния. Не сидите дома, ребята. Слава Украине!